Ребята, ну вот такой улов. Мне, в принципе, все очень понравилось. И что самое главное, я сделал два очень главных вывода. Первый вывод, это то, что если вы рыбу не видите, все равно, если большая глубина, в камеру, если рыбу не видите, попробуйте закормить. И сегодня, как видите, это сработало. И еще второе главное правило: иметь с собой всегда маленький касанг либо пинцет. Потому что даже вот такой подлещик, грубо говоря, небольшой, у него очень твердая, особенно верхняя губа. И когда вы хорошо пресекаете, вы просто-напросто не можете отцепить руками, тем более, когда они замерзшие. Поэтому всегда имейте с собой касанг.